Ну, а ты как? Хорошо, но твоя мать будет сильно волноваться. Я звонил ей вчера и сказал, переночую на улице. Все тихо. Ну, как тебе? Нормально, сын. Я, в общем, принял более удалительные, расставшиеся с моей операцией. Так, вместе с этим решил забить пару не самый умный ход, знакомый. Все хорошо. Напрасно я вчера все рассказал. Не стоило ждать тебя. Вот, чтобы вчерашний вечер. Просто не должен думать обо мне как он. Не понимаю.